Упал плакат, придавил людей. Ну, наша громада, как говорится, черкасская, быстро сообразили, тоже начали приподнимать, вытаскивать людей. Я оказал помощь, вызывал скорую, в милиции я оказал помощь, все как положено. Как раз тут хлебный ларек стоял, люди покупали. Часть людей из ларька, кто покупал хлеб. И часть, как раз получается, кто переходил дорогу. Пострадали сами они. А посмотрите, как он приварен был. Он на прихватках приварен. Тем более люди говорят, вот, торговцы, кто здесь, что уже полгода он шатается, говорили, предупреждали, никому не было дела. Почула гурки, що воно впало, і люди почали кричати. Хлопчик там ну, кричати почали, ну це що, що я бачила, а скоро швидко приїхала. хвилину, минуту, да, забрала їх. Ну, як, виказали їм першу допомогу, казали їм і, і забрали їх. Я услышала звук, сильний вітер було, він одразу звалився на людей. Поднімали вот бігбор, щоб людей ну, свободити. Посередньо по цьому об'єкту дійсно насходили скарги про те, що він там скрипить і хитається. Ми звертались до власника. Просто ситуація банальна і полягає в тому, що цей рекламна споруда розміщена тут взагалі без жодного дозволу. І є рішення виконкому про демонтаж цієї споруди і виділені кошти на демонтаж цієї споруди, але рішенням суду власник заборонив проведення демонтажу. І тому ця споруда тут стояла. Наша юридична служба працювала в тому, щоб скасувати те рішення суду і все-таки провести демонтаж. І от бачите, не дочекались ми рішення суду, ця споруда все-таки сама упала. Власником є рекламна компанія Олікс, ну або там їхні якісь дочірні структури. У них багато об'єктів по місту без дозволу розміщених і є рішення про їх демонтаж. Цей бігборд зараз ми відвеземо в міліцію, буде вилучений він як речовий доказ, буде проводитись експертиза і так далі. Тому я думаю, по факту, як мінімум, будуть справи порушені, а вже в залежності від того, що там з тими людьми в лікарні, який їхній стан, тоді будуть прийматися якісь інші рішення. Ще не Зараз буду полавати. Було доставлено 9 осіб, з них госпіталізовано 5, двоє дітей направлені в дитячу обласну лікарню і двоє відпущені додому з забоями. Важких травм немає. Забоїть. А що зараз саме Одна жінка в операційній і в відкритий перелом, потім чоловік в травматології з переломом гомілки, жінка покладена під нагляд в хірургію, і двоє чоловіків в нейрохірургію з забоями хребта. Ну, коментувати, що для мене, чесно говоря, это шок. Ми помнім, сколько было ну, бурь, буревіїв, когда деревья ломали, все і он стоял. А здесь так как бы на. В спокойную погоду. Ну надо, чтобы эксперты поработали, потому что, ну, например, возникли вопросы там у РЭСа, который отключал провода, что-то есть какие-то свежие, то ли спилы, то ли сколы на металле, как бы не было каких-то травм. Ну, и не травм, а я имею в виду внешнего воздействия. И сейчас вот один из, значит, пострадавших с ним приехал мужчина, который его привез, и он говорит, пока они ждали скорой, значит, бабушки, ну, которые торгуют там, говорили, что проезжала какая-то бетонная мешалка, задевала борт. Сейчас вот мы ищем этих бабушек, которые смотрели. Ну, я думаю, что у него можно будет детально спросить. Просто такой разговор был. Правда, наоборот, судебное решение как раз по поводу законности бигборда. Просто в связи с тем, что исполнительный комитет с политическими перипетиями никак у нас не может толком собраться, он не принимает решения о выдаче дозвола. Но все судебные инстанции пройдены. Вплоть до высшего специализированного суда, которая говорит о том, что ну, его нужно в законе. То есть он, он стоит на законных основаниях. То есть, э, всеми возможными моментами. Ну, то есть сейчас все, все оплачиваем, все, все покупаем. Ну, однозначно. Да, да все, однозначно. И лечение, и реабилитация. Мой двоюродный брат, он лежит у него парк перелом со смещением, а его жена разрыв коленных суставов. И двух детей, которыми они были, их забрали в детскую подницу. Там сотрясение, а их забрали на обследование, чтобы смотреть, что с ним. Ну как уже в больницу попал, я помню. А как оно упало и <laughs> вот. Я уже, как говорится, потерял этот. Вот. Уже вроде человек пять или сколько там усталось впереди меня, чтобы взять батон. Вот. И потом, как говорится, я даже не помню, что вот она упала и там что-то слышал, не слышал. Она упала и нас там, там больше 10 человек, пять этих, приехали пять этих скорых, забирали там.